11-я обязанность благонравной жены – сохранение здоровья. Здоровье – особый неоценимый дар. Даже правителю всей земли, если нет здоровья, жизнь будет немила. Причин болезней множество, но основные причины, исходя из опыта, известны. Если человек сознательно не бережет себя от возможных болезней, то этим самым проявляет пренебрежение к дару здоровья от Всевышнего Аллаха. Поэтому благонравные жены будут избегать того, что может нанести вред здоровью, и будут учиться тому, чем хоть немного можно помочь заболевшему. Так как женщины по своей природе мягкие и милосердны, они прекрасные и умелые врачеватели. Во времена пророка, мир ему и благословения Всевышнего, в военных походах женщины оказывали помощь больным и раненым. В наше время многих женщин привлекают для ухода за больными в качестве сестер милосердия и обучают их основам медицины. Это вовсе не противоречит пути пророка, мир ему и благословения Всевышнего, но имеются возражения части мусульман, которые придерживаются противоположной точки зрения на этот счет. Причины отказа не объясняются. Основные факторы, вредные для здоровья, это употребление холодной воды, охлаждение организма после резкого перегрева, загрязнение воздуха пылью и другими вредными веществами и газами, повышенная влажность в жилых помещениях, злоупотребление жирной пищей, переедание и другое. Основные факторы, полезные для здоровья, содержание в чистоте тела, одежды, жилища, постоянное нахождение в состоянии малого и большого омовения, вовремя совершенный пятикратный намаз, своевременное выполнение всех домашних дел. Если пришла болезнь, перед Всевышним Аллахом не подобает чрезмерно печалиться и унывать по этому поводу, а следует смириться перед тем, что ниспослал Всевышний Аллах, успокоить себя и, полагаясь на Его милость, искать пути исцеления. Всевышний Аллах создал все болезни, и Он же дает исцеление от них, и от каждой болезни есть свое средство. В нашей стране почти повсеместно есть опытные врачи, поэтому прежде всего необходимо своевременно обращаться к ним за медицинской помощью и выполнять их рекомендации. Одним из путей исцеления является чтение аятов священного Корана, образованными и соблюдающими шариат мусульманами. Однако пытаться получить исцеление у невежественных старух или людей, у которых отсутствуют элементарные познания в медицине, противоречит разуму, запрещено шариатом и является ошибочным действием. В большинстве своем причиной большинства болезней обыватели считают воздействие джиннов из глаз. Поэтому они, уверенные в том, что от врачей нет пользы, часто обращаются к лекарям из Чувашии, Черемисов и Мордвы для лечения посредством народной магии. Из-за этого многие больные вовремя не обращаются к врачам. Это настолько дурная практика, что о ее глупости не стоит писать на бумаге, ведь это одно из поверий, доставшихся от языческого прошлого. Лекари в большинстве своем невежественны, без жалости и сострадания к больному, подобно африканским шаманам, они могут внушить ему, что он обуян джинном или в его живот вползла змея. Они нагоняют на него страх и усугубляют болезнь, что только ускоряет смерть человека. Ведь если даже абсолютно здоровому человеку сказать, что его обуял джинн, то от страха его лицо посереет, и он может всерьез заболеть. Люди, которые пугают других вселением джиннов, змей и другими выдумками, это невежественные безумцы. Благонравные женщины такие высказывания не повторят, не примут близко к сердцу и никогда
не поверят подобным предрассудкам.